на просторах моей. Необъятной России, о далекой Сибири до южных морей, у лесов и озер, над местами святыми, свои ветки склоняет царица полей. Мои детство и юность у березовой рощи пронеслись мимолетным теплым дождем. И когда вспоминаю о доме и о отчем, снятся мне те березки, что росли под окном. И под солнцем палящим, и дождями сырыми, от ветров и ненастья вы защита людей. На просторах моей ненаглядной России не найти вас красивей, не найти вас милей. Березки, березки, шумите, шумите под солнцем, луною и ночью, и днем. Для людей вы всегда белый символ России, и навечно останетесь в сердце моем. Настанет время, мир воспрянет, все наносное сгинет прочь, очистившись, душа людская, сумев все страхи превозмочь, себя проявит в новом свете, духовному направив взор за мир и счастье на планете. Ответственность возьмет с тех пор и в нескончаемом сражении добра со злом из века в век, сквозь боль, страдания, унижение, возникнет новый человек. Отринет ложные заветы, корысть и зависть, злобу дня, душою повернется к свету, свою любовь другим даря. Все ближе время просветления, на всей земле среди людей дано благословение. Об этом знай и верь сильней, так пожелаем же друг другу, чтоб все исполнилось скорей, и время, двигаясь по кругу, нас приведет в один из дней, когда свободою воспрянем, когда из душ исчезнет грязь, и мы с творцами вместе встанем, к великим целям устремясь. Константин Шемякин. Разлука нам дана самой судьбою, и от нее не спрятаться, не скрыться, но каждый вечер я стремлюсь душою туда, где довелось мне родиться, где каждый дом и каждый малый дворик мне с детства так знакомый и желанный. Я жил и рос, и людей, и строек, у жизни познавая ее тайны. Леса там дарят аромат сосновый, хоть век живи, не сможешь надышаться. И манят первозданною природой озера, до которых не добраться. Там, где не ночь, горит неугасимо очаг под сводами родного дома. И где б меня по жизни не носило, милее не найти другого дома. О, как же сильно хочется порою увидеть вновь родные лица, прижаться к ним своей щекою и чувством этим допьяно напиться. И где б ни жил я, далеко ли близко, сил придает и сердце согревает та небольшая часть земли российской, которую зову Марийским краем.